Геннадий Геннадьевич, расскажите то, что вы рассказывали Кеннадий мне сейчас. Геннадий Геннадий. Кто, кто, кто сидит в Луганске? В Луганске преднестровская бригада сидит полностью. Значит, mm -hmm. которая прибыла с Приднестровья. Но это ФСБ все? Это все сотрудники пятого главного разведывательного управления ФСБ. Оно называется, очень такое безобидное, называется Управление оперативной информации международного сотрудничества. Но дело в том, что ГРУ, и ГРУ нашей, российской и нашей, и внешняя разведка России, и внешняя разведка нашей, в свое время подписали договоры, которые ратифицированы Верховным Советом Украины о недопущении разведывательной деятельности один против другого. Чтобы обойти эти договоры, господин Путин своим указом создает вот это Пятое главное разведывательное управление ФСБ. Они с нашим СБУ не имеют никаких договоров ничего. Вот они сегодня э, Украина, Молдова, Грузия. Вот это три главные. Им Туркменистане, там им не очень интересно. Вот это они э, на три государства. Он зафиксирован, господин Беседа, генерал полковник э, Иван Орестович. Кстати, уроженец Украины, который 20-го был у кабинете Януковича, это февраля, февраля, да, в момент расстрела и момент всего он якобы потом объяснял журналистам, что он был проверить как или не угрожает безопасности что-то посольству Российской Россия, Федерации. Да, Помните? Да, помню. Вот это он был. Скорее всего, он дал гарантии, потому что так спокойно за ним приплыл корабль, и на форос его забрал туда, в Россию. Януковича. Януковича, ну и всю его команду. Видите, они получили э, иммунитет, э, они недосягаемые для украинского правосудия сегодня.